Из-за надоедливого дятла под клапанной крышкой я вынужден снять и промыть гидрокомпенсатор. Я аж завис, блять. You can be my drug dealer boy. You can be my drug dealer boy. You can be Всем доброго здравия. Один зритель моего каламбура попросил поменьше матов. Ладно, я попробую, но не обещаю, что получится. Приступим к трепанации. Для начала необходимо открутить 2 гайки крепления ресивера и 4 хомута этого полудохлого ишака. Хомуты у меня на прекрасных красивых красного цвета граненых соединительных стаканчиках половин воздухососайки. Как убрал ресивер, можно покрутить 2 самореза против часовой стрелки на железках с дырками и снять. Выкрутить по периметру крышки гроба все болтики и главное 3 болта по центру. Один болт захотел поиграть в прятки, спрятавшись под катушкой, или как эта херь называется. Клапанная закрывашка снята. На пластмасске под шкивами распредвалом можно открутить верхний болт, чтобы ее полностью не отворачивать, а можно было немного отогнуть. Далее надо открутить хуеву тучу болтов на пастили и расправить ее. Ну что, получается? Или как? Это голова донорская. Такое чувство, что в качестве присадки тут была земля с помойки. Хорошо, что человеку нельзя пришить другую голову, а то пришили, а там коровий навоз зашит перекупами для продажи. Теперь проверю гидрики путем нажатия тыкалкой на них. Если прогибается, то не пашет. А не прогибается, то он молодец, работает. Я решил поставить гидрики с другой головы, но перед тем как ставить, промою их. Для этого мне нужна стерильная тряпка, плоская дровянина, типа доска, и миска, из которой я борщ хлебаю. Все это необходимо для разборки и промывки гидрокомпенсаторов. Беру гидрокомпенсатор, заворачиваю в стерильную тряпку, очень бережно и аккуратно. А затем вниз дыркой пизжу по доске, чтобы расхлебенить его. Получай вражина. Бережно и аккуратно разворачиваю стерильную тряпку и вытаскиваю запчасти. Мне потребовалось 2-3 удара, чтобы разобрать его. А вот что внутри. Теперь беру стерильную миску и наливаю 92%. Какой еще процентный, просто 92-й бензин, и кидаю эти потроха туда замачиваться. Потроха гидрокомпенсатора надо хорошо прополоскать и продуть, затем собрать как было, и все будет просто замечательно. Как видно, почти весь помет я оттер своими бедными заготовками. Постель тоже отшоркал и нанес вот таким образом герметик. Как почитал на форумах, везде он не нужен. Хуй знает почему. Герметик использовал вот такой. Он же типа лактает, обычный не вкатывает, не равно расправляется. Постель я заправил, я молодец. Болты очень сильно тянуть не нужно, иначе их ломает или резьбу из головы вытягивает. Дальше все собирается в обратной последовательности. Как выставить метки ГРМ, у меня есть отдельный видос. После всех этих манипуляций с разборкой, сборкой, а также промывкой, дятел из-под клапанной крышки должен улететь. Хотя при замене на новые танцы будут почти те же. Всем дороги без гвоздей, удачи. Пишите комменты, ставьте палец и подписывайтесь на канал. Я буду очень рад.